И вот такой десерт прикольный. Вот я уже, правда, съел. Надо новый открыть сейчас, секундочку. Как это сделать лучше? Я на профессионал в съемке, но даже и на любитель. И, и, и. он плохо открывается, на самом деле. Могу экономить на фольге. Фольга в цене нынче. По вкусу, я, ну, в принципе, персиком отдает, да, тут он нарисованный. Osionfish. Но крахмаль чувствуется, ну, крахмал. То есть, если взять наше какое-то волошкового пола, то, по идее, десерты даже, ну, ничем не хуже. Не уступают по качеству. Цей мне обошелся, по-моему, 60 гривен, два штука. Пачечка по скидке, но... Он такой легкий вершковый вкус с присмаком апельсина, но чувствуется крахмал. Ну, прикольненько, но... Он нифига не диетичный, тут сахара дохера хера и трошки. Получается, ну тут все на найком, на итальянском м -м, не показано, даже должно быть процентное соотношение, на шугар, шугар, понятно. А, абрикоса, это даже не персик, абрикоса, персик, кажу, обманю, абрикот, то есть абрикоса. Стерилгарда алименти, стерилгарда фирма не знаю, не показано, сколько тут цукру. Вместо ингредиенты а в мист цукру ни. Ну и бог с ним. Не цікаво даже. По вкусу прикольная шня, шняга, шня. ну шляпа одноразовая, то есть на второй раз я его не взял. То есть для разнообразия можно, но лучше брать, тогда уже этот президент десерты или Ваучкопов, он Они в разы лучше.